Наступила весна, и первые дачники уже потянулись на свои дачи. Весеннее солнце припекает, но вечерами, а особенно ночью, в домах еще довольно холодно. И если у вас нет отопительной печи, то самое время выбрать ее в магазине Farnax. Для обзора мы остановили свой выбор на добротной печи длительного горения, мощном небольшом камине и очень простой, но недорогой отопительной печи, которую можно установить во времянку или небольшой домик. С нее и начнем. Vira Arctic – одна из самых компактных отопительных печей в ассортименте магазинов Farnax. Она может обогреть помещение объемом до 50 кубических метров, то есть площадь в 20 квадратов при высоте потолка 2,20. Это буржуйка, и как у всех буржуек, поверхности печи Vira Arctic при горении дров нагреваются до высоких температур, в том числе и ручка. Поэтому дверцу лучше открывать, используя рукавицу. По этой же причине производитель рекомендует окружить печь экраном из негорючих материалов, например, из кирпича, оставив при этом небольшой зазор между печью и экраном. Кстати, кирпичи при этом будут аккумулировать тепло. На чугунной плите печи Vira Arctic можно готовить, греть чай, а при необходимости можно и нагревать воду, поставив, например, ведро с водой. Печь не требовательна к высоте дымохода, он должен быть минимум 2 метра. Не нужно тратиться на покупку большого количества труб. Достаточно установить на патрубок, который находится сверху печи, 2-3 недорогие метровые трубы диаметром 115 мм и зонтик. Да, в дымоход неплохо бы установить шибер, чтобы с его помощью регулировать тягу. Так будет проще настроить оптимальный режим горения. Габариты печи небольшие, размеры топки 300 на 300 и глубина 450 мм, масса 26 кг. Печь-буржуйка Vira Arctic стоит чуть больше 5000 рублей. Это очень недорогое решение для временных и небольших строений. Следующая на очереди в нашем обзоре – дровяная отопительно-варочная печь TMF Огонь-батарея 7. И это уже совершенно другая весовая категория. Посмотрим, что ж в ней интересного. Огонь-батарея 7 прогреет помещение объемом до 150 кубов или почти 70 квадратов при высоте потолка 2,20. Первое, что бросается в глаза при взгляде на печь огонь-батарея, ее необычный и крайне теплый внешний вид. По задумке автора, ее дизайн должен напоминать ряды горящей секции батарей, и эта задумка удалась. Но печь должна не только радовать глаз, но и согревать. А с этим у огонь-батареи все в порядке. У нее глубокая и вместительная топка, максимальная длина полена 42 см. Обратите внимание на необычно высокую дверцу. Открыв ее, можно наполнить дровами топку до самого верха. Зачем это нужно? Дело в том, что TMF Огонь-батарея – печь длительного горения. Это ее основной режим работы. То есть топить ее в режиме открытого пламени просто нет необходимости. Она спроектирована таким образом, чтобы отдавать тепло в режиме тления в течение нескольких часов. Это и экономично, и положительно сказывается на ресурсе топки печи, которая изготовлена из 3-мм конструкционной стали. Давайте познакомимся с ключевыми элементами печи, отвечающими за длительность горения. Это дефлектор, он же пламяотбойник, отвечает за увеличение хода дымовых газов. Герметичная дверца с жаростойким стеклом для исключения попадания воздуха через дверцу в режиме длительного горения. Ящик зольника для регулировки интенсивности горения при растопке. Кстати, ящик закрывается герметично в режиме длительного горения, и тут уже в ход вступает клапан тонкой регулировки для настройки работы печи в режиме тления. Принцип работы печи конвекционный. То есть нагрев воздуха происходит в помещении за счет потоков теплого воздуха. Но вот конвектор у огонь-батареи очень необычный. Его панели имеют особую форму, и каждая из них приварена непосредственно к топке почти по всей своей длине. Благодаря такому способу контакта тепло от топки передается всей поверхности панели, и она сама далее отдает это тепло в комнату. Отдельного внимания заслуживает эргономика печи. На чугунной плите можно готовить, а на задней части верхнего настила подогревать еду. Конструктор подумал и об удобстве подключения печи к дымоходу. В комплекте к ней идет поворотный шибер с фиксацией положения заслонки. Повернув шибер выходом вверх, печь можно подключить к вертикальному участку дымохода диаметром 120 мм. Повернув назад, к горизонтальному. На затопленной печи вы можете выставить положение заслонки шибера и зафиксировать его при оптимальном режиме работы печи. Обо всех особенностях огонь-батареи невозможно сказать за пару минут, ведь в ее модельном ряду великое множество модификаций, отличающихся мощностью, расцветкой и набором очень интересных опций.
Стоимость печи ТМФ «Огонь батарея 7» в магазинах Farnax на сегодняшний день около 15 тысяч рублей. За эти деньги вы получаете красивый, мощный и надежный источник тепла для вашего дома. Ну и последний участник сегодняшнего обзора – печь-камин Bavaria Optima от компании Эко-Камин. В понимании современного покупателя это небольшой домашний металлический камин с дверцей с большим стеклом. По своей мощности он сопоставим с огонь батареей, отапливает те же самые 150 кубов в помещении. У Optima довольно простая, но вместительная топка. Она изготовлена из конструкционной стали толщиной 3 мм. Камин может продолжительное время работать в интенсивном режиме, поэтому стенки топки для продления ресурса дополнительно защищены вставками из шамота. Кроме интенсивного режима, камин может работать и в режиме длительного или экономичного горения, при котором интервал закладки дров может быть от 3 до 5 часов. Конечно, следует учитывать и то, что длительность горения зависит и от породы дерева, и от влажности дров. Топить камин лучше всего березовыми дровами, подсушенными в течение пары лет. Мощность регулируется изменением количества подаваемого воздуха в топочную камеру, системой подачи воздуха на горение, системой очистки стекла, а также увеличением и уменьшением сечения дымового канала, заслонкой и количеством дров. Кстати, у Optima есть также возможность подключаться к дымоходу с тыльной стороны или сверху. В комплекте идет патрубок для подключения к дымоходу, которую можно самостоятельно переставить, а на его место установить заглушку. Диаметр дымохода 120 мм. Bavaria Optima выпускается в двух цветовых модификациях – в классическом черном цвете с однотонными светлыми керамическими плитками по бокам и в модификации незабудка с корпусом графитового цвета и плитками со стилизованным цветочным рисунком. Печь-камин Bavaria Optima интересен не только внешним видом, но и своей ценой – около 18 тысяч рублей. Срок службы не менее 10 лет, так что много приятных вечеров и уютного камина вам гарантировано. Как видите, вариантов отопления дачного дома довольно много. Буржуйки, печи длительного горения, печи-камины. Сделать правильный выбор вам помогут специалисты интернет-магазина farnax.ru и продавцы-консультанты розничных магазинов. А ссылки на страницы каталога печей из нашего обзора вы найдете в описании к этому ролику. В комментариях ждем ваших предложений для будущих обзоров, а на сегодня все. Пока!